Здравствуйте! Сегодня мы проведем выборы президента Соединенных Штатов Америки. По данной давней нашей традиции, животные выберут, кто же им станет, Дональд Трамп или Джо Байден. Давайте же посмотрим, какой выбор они сделали. Как вы понимаете, это была шутка, и наши животные вне политики. Выбрали мир во всем мире, конечно, арбузы.